На днях Верховный Совет СССР принял решение о восстановлении вашего гражданства СССР. И хотелось бы знать, как вы восприняли это известие. Ну, мы восприняли это известие, конечно, понимаете, сложным чувством. Прежде всего было чувство справедливости, восторжествовавшей, чувство радости и чувство справедливости, что при нашей жизни мы имеем возможность общаться теперь с нашим народом, имеем возможность приезжать туда, имеем возможность чувствовать себя с нашим народом так, как мы себя чувствовали 16 лет назад. Да, я согласна с моим мужем. Вот уже почти 16 лет вы не были на родине. Что бы вы хотели видеть в нашей стране? Какие решения вы хотели бы, чтобы были приняты и осуществлены? Скажу вот сейчас. Да. Сейчас скажу. Вы знаете, я очень страдаю, и Галина очень страдает по смерти нашего великого друга Сахарова. Мы очень страдаем. И когда мы читаем его предложения, вот мне кажется, что я бы вот тоже такие же предложения сделал. То есть я не вмешиваюсь, понимаете, он в политике находился, я не в политике. Нам хочется, прежде всего, чтобы народ был сыт и счастлив. На это русский народ имеет право не меньше, чем любой другой народ мира. Русский народ дал и дает гениев не меньше, чем любая другая страна в мире. И этот народ имеет право, как победитель в последней мировой войне, жить не хуже, чем побежденный. А ведь мы можем вам абсолютно, так сказать, расписаться, что называется, кровью, что нам так далеко, то есть советским людям, так далеко жить до уровня японцев, которых мы победили, до уровня немцев, которых мы победили. Ну, понимаете, вот наше желание, чтобы жили, по крайней мере, так же, а имеют право жить и лучше. Как это сделать? Вот это вопросы спорные, но надо делать. Надо делать. Я думаю, что люди никогда не будут работать, если они не будут знать, что они работают для себя. Это психология людей. И партия не должна руководить. Ой, боже мой. Не должна. Ты меня пугаешь. Руководить чем? Вот именно. Хотя бы Большим театром, в котором я проработала 22 года. И мы, конечно, помним о том, что вы предоставили убежище Солженицыну, и как это повлияло на вашу работу. Но вот хотелось бы, чтобы вы сказали, что все-таки было последним толчком, заставившим вас принять решение о том, чтобы уехать работать за рубеж? Вы знаете что? Это была запись Тоски в Большом театре. Мы начали писать первый акт, записали его, и на другой день группа солистов Большого театра пошла в ЦК партии, чтобы отстранили его от дирижерского пульта. И нам запись запретили продолжать. И вот это просто явилось последним толчком. Вы знаете, много было. Это последняя была, может быть, это капля. последняя. Да, маленькая капля. А до этого все было несколько лет. Но она была именно капелькой, вот, которая переполнила нашу чашу, потому что до этого-то мы так обрадовались, когда нам разрешили это. Ну, уж не разрешали, мы уже привыкли, нам ничего не разрешают. Врага народа отстранить. Не Да, музыканта хорошо. плохого, а врага народа они потребовали. Они были у Демичева в ЦК партии. Хорошо, Галь. Что хорошо? Нет, я просто говорю, хорошо, Ну, дай да. мне сказать. Да? Вот. И дело в том, что, понимаете, когда мы уже привыкли к тому, что нам говорят, например, что вас будут снимать на телевидении в фильме о Шостаковиче. Значит, как снимать? Вот оденьте фрак, оденьте платье концертное, за вами заедут, и, значит, вы будете с оркестром делать такие записи. Но мы привыкли к тому, что мы оделись, ждем, машина не приезжает, а потом нас через несколько дней мы узнаем, что там одно, другое, пятое, то мы больны, когда мы совсем здоровы, то другое. Это какая-то была система уничтожения человеческой личности в отношении нас. Система. Потому что не только не заезжают, когда мы одеваемся и нас просят поехать, но когда объявляют мой концерт в университете, потом мне звонят, говорят, вы знаете, зал занят. А потом мне звонят вечером масса людей, говорят, как твое здоровье? Я говорю, отлично, в чем дело? А у нас висел плакат, что по состоянию твоего здоровья концерт отменен. И все это поездки в Саратов. Я поехал в город, который я поехал для того, чтобы дать совершенно бесплатный концерт со студентами консерватории. Ни одной афиши в городе не было. Никто не пришел, не встретил меня, никто не пришел на репетицию. И мне сказали, что в этом концерте никто не нуждается. А я уже приехал. Поэтому вот такая система психологического давления, которая на нас подействовала, и в конечном счете, вы знаете, почти сломали нас. Почти сломали. Я когда приехал в Лондон, раньше Галины, я приехал с собакой, с виолончелью, с одним чемоданом, который очень тщательно обыскивали.
Но когда я поехал в Лондон, я даже не рассчитывал, что меня кто-нибудь позовет, пригласит. И для меня был сюрприз, что было столько приглашений на концерты. Нас отправили без единого контракта, без единой возможности поехать и концертировать. Но потом, через несколько месяцев, первый концерт был концерт Галли, я их аккомпанировал. Я уехал 26 мая, мой первый концерт был 15 августа вместе с Галей в Монте-Карло. Был ее концерт, я аккомпанировал ей. Первый концерт был. И мы начали строить по кирпичику нашу новую жизнь, совершенно не рассчитывая на то, что мы при жизни туда вернемся. У нас было достаточно примеров этого. И Шаляпин, и Рахманинов, и многие другие, и философы русские. Вы собираетесь на гастроли в Советский Союз. Кого хотели бы увидеть? Вы знаете, того, кого мы хотели бы очень увидеть, мы увидим, к сожалению, только кресты на их могилах. За 16 лет наши великие друзья, которые нас так согревали, дали нам, можно сказать, духовную жизнь. Прежде всего, это Демид Дмитриевич Шостакович, который умер на следующий год после того, как мы уехали. Мы его не проводили в последний путь. И поэтому прямо с аэродрома мы поедем к нему на могилу, а потом уже поедем в другие места. И Хачатурян Арам Ильич. Замечательные артисты, великие артисты, которых я очень много научился. Давид Ойстер, Эмиль Гильц, мои друзья, которых мы тоже не увидим. Это страшная потеря для нас. Мой пианист-партнер, с которым провел всю жизнь, Александр Александрович Дедюхин. Вечная память ему, он умер, не дождавшись меня, хотя он ждал, так ждал, каждую минуту, каждую секунду ждал. Вот это, через это, знаете, как-то пройти трудно, потому что это то, что оставалось самым светлым для нас там. И вот это самый светлый луч, который исчез там. И поэтому эмоции очень сложные. Я отдам свое сердце в этих концертах. Я дам свое сердце, которое я, в общем, понимаете, это часть моего сердца, которая принадлежит моему народу, она всегда оставалась с ним. И все, что мы делали с Галей, мы делали во благо этого народа. И когда мы здесь, имея какой-то общественный вес, что называется, так сказать, в наших русских формулировках, когда мы объясняли всем, что такое система и что такое народ, что это разные вещи, и что народ страдает под этой системой. Когда мы это объясняли, да мы были правы. Мы были правы. И вот сейчас перемена этого, это идет к лучшему. И слава Богу, что это люди понимают. Слава Богу. Я Так надеюсь... Эмоционально очень сложный момент. Надеюсь, что пройдем его благополучно. И последнее, я думаю, это тоже интересует людей. Вы собираетесь когда-либо вернуться в Советский Союз и жить в нашей стране? Или все-таки... Нет, вы знаете, что значит все-таки? Мы хотим видеть Советский Союз, мы хотим поезжать туда, я хочу отдать и свои силы Советскому Союзу, пока они у меня еще есть, в культуре, в музыке. Все, поэтому мы собираемся обязательно туда поезжать. Вы знаете, все-таки 16 лет жизни здесь уже накладывает обязательства и перед семьей. У нас 2 дочери, у нас 2 внука. Они американцы, у них американские паспорта. Так что посмотрим, как будет складываться жизнь. Вы же знаете, по американским понятиям, только родившийся в Америке человек имеет право стать президентом Соединенных Штатов. Наши внуки потенциально имеют возможность стать президентами Соединенных Штатов. Но мы, надо сказать, к этому не стремились. Мы не стремились к тому, чтобы они родились здесь. Вот как одним росчерком пера, который себе позволил господин Брежнев, вот как одним росчерком пера можно искалечить не только жизнь, скажем, 2 людей, как вот мы с Галей, а направить по другому руслу эти жизни. Но также направить по другому руслу еще целый ряд жизней, которые идут от нас. Наши внуки. Мы хотели, чтобы наши внуки жили в России. Мы хотели, чтобы наши внуки говорили только по-русски, чтобы они имели русских жен, чтобы нас просто, как выкорчевали какое-то дерево без его желания и посадили в другую почву. Но мы все равно, так сказать, прижиться не приживаемся, мы живем. Но все-таки мы русские. Мы остаемся русскими, кровь наша русская, кровь не изменишь. И даже Брежнев не мог ее заменить своим росчерком идиотского пера.